Так и Ваня убирает морщины с ног. Это можно, знаешь, делать до и после фотографии. Такие морщины делаешь, потом комплекс массажа всякого, и вам кожа разглаживается. Так классно, тут солнце освещает. Что, какая-то чужая собака? Папа породит. Надо, чтобы тебе не было, да? Не дворняжки. Да, какие-то... Так, Волна находит, там можно встретить желтый камок. Сейчас большая придет. Да. Может такое быть. Бывает такое, что вот так вот такая волна возьмет, тебя просто затащит. Мы когда были... Надо просто лечь. Где-нибудь здесь. Да, лечь. И мерзнуть, и ждать волны. И камушки пип-пип-пип. И сделать... Что-то как-то холодно. Да? Ладно, я в хронику буду это снимать.